Привет, с вами Артем. Сегодня будем играть, как всегда, в Roblox. И я хотел вам сказать, что будем снимать новую игру. Ну как новую? Она давно уже вышла. Ну, очень давно. Давайте вот эту карту возьмем. Мне она нравится. Я хотел вам сказать, что... Плохие новости немножко. Авторские права. Авторские, ребята, права мне. На вот это симулятор нуба, там вот эта армия там, влетела за музыку. Но я не знаю, что с этим делать. Пожалуйста, подскажите мне комментариями, пожалуйста, в этом видео. Ссылочку в описании оставлю я эту игру. Я здесь, кстати, выживал на горах. Я музыку чуть-чуть потише сделаю, потому что я не хочу, чтобы мне тоже влетело еще. Одна еще ерунда. Ну, вы поняли. Так, ребят, давайте я пойду сюда. Потому что... Догадайтесь. Спрятаться немножко можно здесь. Так, вот эти надо штучки собирать. Так, ребята, что-то темнеет. Дизастер Ю... Что? Ребята! Это надо из дома валить. Поскорее валим. Это очень опасно. Ой. Кто призвал сюда? Кто сюда призвал пиковую даму? Я понял, отсылочка. Я понял. Лучше прятаться. Можно умереть. Да лучше здесь, ребята, выжить, чем вот это. Слава богу, здесь его нет. Ну, это от истории, короче, все. Кто сюда призвал пиковую даму? Школьники, как всегда. Ой, я могу посидеть. Это меня не успокоит. Кто призвал сюда это? Что там стоит? Тихо. Ребята, мы лучше спрячемся, чем... Что там? Что происходит? Ой, там кто-то утонул. Вот это мы сходили на море покупаться в портовый город. Так, это... Тут еще смысл, ребята, копить гены. То есть, типа, ты прокачиваешь себя. Но я вам сейчас покажу как раз. Ну мы сейчас прячемся от этих чуваков. Я уже рекомендовал вам там сидеть, конечно. Чё? Думаешь, это? Нет. Ой-ой-ой, смотрите. Кто там призвал этих? Что там происходит? Ребята, мы выжили. О май гад. Мы выжили. Ну вот, смотрите, у меня тут 3 гена. Сейчас вам покажу. Вот, сюда заходим. Можем прокачать вот это, прыгучесть и бег. Уже не хватает. Вот я говорю, что надо это прокачивать, эти бег надо прокачивать. Ну, вот эти кружки надо собирать. Давай, ну я голосую, да. Я голосую за эту карту. Давайте старт. Тут, наверное, 5-6 человек сейчас. Тут можно поменяться телами. Да, такой даже есть. Что ты себе снимаешь? Ты нормальный? Шут. Чего, блин? Ты кто еще такой? Ну, понятно, что он не так делает, как бы. Отстань ты от меня. Ребята, давайте начинаем. Гоу. Да. Может, тут будут и смешные моменты, а может, не будут. Ну, короче, посмотрим. Так, что у нас тут? Тут, кстати, Египет есть. Скус рапер.
Я немножко плохо. Я... Машинки. Смотри, машинки. Смотри. О. Да я залезу. Да не. Кататься. Чего? Что? Бежим. Что происходит? Боже мой. Так, ребят, давайте... Это отстаньте от меня уже. Глаза. Сейчас я настройки поменяю. Ёлки-моталки. Так, ребят, настройки я поменяю. На двоечку графики поставлю, чтобы у нас все вас видно. Жесть, какая молния здесь. Конечно, не хочу обидеть. Но... Зевс, что с тобой не так, а? Опять Новый год прошел у вас. Эх, понятно, у них опять Новый год прошел. Ну вот почему так буянит у нас. Да, у нас погода на улице такая же была. Недавно. Часик или 9 минут назад. Все нормально с тобой? Ой, боже мой. Что происходит? Что же? Тут торнадо, тут ребята тоже немножко реализм есть, тут торнадо такое, с нами по 3 волны, все нормально. Желтый. Мы тут стоим. Ну там желтый, но я туда не пойду. Я понимаю, чем это закончится. Ай-яй-яй-яй, ребята, пока ждем и сидим. Приближается. Ой, дом обваливается. Это жесть, что дом обваливается. Тут если 3 раза попадет торнадо, у тебя засосет, типа, то он тебя 3 раза и все, ты умираешь. Это я знаю. Если ты выпадешь из своего дома. Опа. Пацаны, мы выжили. Зашибись. Что меня убило? Понятно? Чего? Давай прокачаем. Давайте желтый. Я согласен. Чё не так? Чего не так? 50 гемов нужно. ДНК. У него все красное, это странно. А мы пойдем голосовать. Почему не за Египет? Я хочу Египет. Давайте Египет. Все хотят Египет. У нас еще меньше стало. Египет! Наверное, отдохнем мы там. Там Хеопс еще валяется. Ладно, не буду обижать кого-то. Ну что, начинаем. Ля-ля-ля, верблюды здесь. Как классно в Египте находиться. Если честно. Ну, саща мы не пойдем туда. Потому что догадайтесь, что может произойти. Эх, классное место Египет, отдохнуть там. Ай, какой воздух на улице. Чего? Что? Вулкан! Вулкан! Валим! Етить, колотить. Ай-яй-яй. Это можно не матюкнуть, это египетская пирамида. Господи. Эту фразочку. Ребята! А чё они все красные? Чё, рухнут? Или сейчас лава потечет? Я не пойму. Пипец, я же испугался. Ребята, я уж тут постою.
Лучше не находиться, ребята, там, потому что еще она под землей может разрушить. Это все. Пока, ребят, мы будем держаться. Ребят, вы набираете 2-3 лайка, мы продолжим в эту игру. Мини-игру эту играть. О, боже мой, прям рядышком. Чувак, я тебя... Боже мой, тебя жалко, если честно. Ай-яй-яй-яй, по домам прям стреляют. Да. В Египте нет вулканов. Что это? Это неправда, реально. Воу-воу-воу-воу, тихо. Я таки думал, что лучше там не находиться, а лучше на краю. Хотя, да, это хорошая тактика. Ну, побежали. Тран-та-тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. Все, ребята, мы победили уже. О, что там лава не растекается? Смотрите, Египет, ой, эта пирамида сдохла, походу. Это видно. Кстати, пирамида Хеопс была уничтожена тоже. Все пуляет. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Дала мне знак. Бежим! Да бежи! Беги! Музыку вообще уберем его отсюда. Бежим! Может, я не знаю, может скучно какой-то, может этот. Понятно. Бежим. Забираем. Я хочу вот это. Так, гены давай прокачаем. А что такое? О, еще дополнительно 7. Так, ребята. Тут еще есть рисунки. Да почему здесь зоопарк аттракцион? Ладно, хай голосует, мне все равно. Вот, смотрите, здесь какие-то картинки. Люди, которые рисовали, смотрите. Ну, походу. Я не знаю. Ну, прикольная галерея. Тут есть где-то... Вот так можно. Дети рисуют. Мафия. Мафия. Это обычно... это дизастер тоже. Типа... Все, ребята, раунд начинается. Ну, короче, вы поняли. Парк аттракцион. О, мороженое можно поесть. Дайте мороженое. Не мороженое. Потому что все жадные здесь. Вот мы бежим и бежим, и бежим, и бежим, и бежим. Берем, это все берем. Я думаю, надо сначала туда залезть. Ну, надо сначала подождать. Это самая крепкая постройка, реально. Война! Нас бомбардировать будут сейчас. Где самолет? Вот они! Немцы! Я еле выжил, пацаны! Ететь колотить! Чего, блин? Я чуть не сдох. Это жесть, ребята. Надо сейчас бегать. Бежим. Это немцы бомбардируют. Фашисты. Самолеты. Они еще обстреливают. Офигеть. Хорошо, что туда я не залез. Ля-ля, смотрите, постройка сейчас рухнет. Боже, немцы нас обстреливают. О, баба, упала. Вау. Куда она полетела? Едите, колоти, ребята, что происходит? Что тут происходит? Немцы бомбардируют нас. Ой, я уже боюсь, что самолет будет делать со мной. О, боже мой, их тут полно! Тут самолеты еще эти. Советские, походу, еще, извините, что я говорю, конечно. Не обижайтесь, пожалуйста, я просто это... Тут еще зеленый самолет. Я понимаю, что техника. О, боже мой! Да пора уже взрывать! Уважение какое-то.
Ребята, походу, что-то хана будет. О, боже, мне самолет развалился. Вау! Нырнул. Самолет! Самолеты падают! А вот наши! Вот самолет грохнулся! Надо пострелять! Дайте мне автомат, а как 47 их пострелял? Да, это красные звездочки! О, да. Где? Я выжил, походу, ребята. Это жесть. Это от такой катастрофы невозможно выжить. Реально невозможно. О, привет, да, здорово. Это реально невозможно. Это такой катастрофы. Вы уже выбрали? А что вы выбрали? Go. Сразу. Даже никто не проголосовал, реально. Что за карта? Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, прикольная карта, конечно. Это холмы. Ну, или Карпаты. Не обижайтесь, пожалуйста. Если кто-то из украинцев смотрит, из Запады, не извините. Так, мы идем наверх. Ой, Эверест, походу. Местный Эверест в Роблоксе. Ну, поднимаемся наверх. Да, никакие препятствия не сложны. С таким профессионалом. Даже что? А что будет? Я не понял. Я английский плохо знаю, конечно. Черная дыра? О, боже мой! Инопланетяне прилетели! Что происходит? Залезу в этот дом. По идее, не достану. Смотрите, что инопланетяне делают с нами. Я сдох, ребята. Это как было тупо. Я тупо упал, ребята. Ребята, так смешно это было. На самом деле. Это жесть, реально. Это жесть. Да, ребята. Да. Хоть Леопольд не был доволен. Шарик. Вип шарик. О, можем гены прокачать. Давай бег, прыжок. Так, давайте мы сейчас посмотрим, что можно. Давайте Ладно, ребят, давайте я поставлю вас на паузу, а мы еще продолжим будем играть. Так. Ну что, ребята, мы продолжаем играть, но нас трое почему-то. Ну да ладно, в принципе, какая разница. Ну давайте это последний раунд, и на этом будем заканчивать. Если, ну, вы поняли. Да моя машинка! Все, давай, поехали. Пиу! Вылезли, ребята. Пойдем в главное здание, тут танки, самолетики. Ладно, пойдем вот на это здание, он более крепкое. Так, залазим. Ой, тут еще кружки. Да, ничего не видите, но я приближу. Так, торнадо! О май гад. Ребята, а где она появится? Вот, выпадем. Где? Я ее не вижу. Она сзади! Не хочу умирать! Я молодой! Я засосала! Я же говорил! Помогите! Ну все, ребят, на этом будем заканчивать, потому что все. Мы умерли это. Ну что? Ребята, на этом будем прощаться, поэтому всем пока!